На улице 40 градусов жары, а конфеты лежали в холодильнике. Все, мы теперь с этим пакетом не расстаемся. Вот. Очень нам нравятся прохладные конфеты из холодильника. Ой, такие потягуши, ой-ой-ой, ой, позелуши какие-то. Все, руки вверх. Конфеты на животе лежат у нас все. Ты самый хитрый, да? С холодными конфетами на пузе. Да, товарищ? Ну и все, мы засыпаем в прохладе.